еду бомбить. Сейчас еще постоять мне придется. Вообще, я поэтому не соскучился нисколько. Все, примчал я. Давно не было ветров, соответственно, все сразу стало тут меняться. Блин, сдувает то, что даже не подумаешь. Ну, вот это лист укрывочный прилетел, да, лежит. А самая фишка, что завалилась моя, прикиньте, сдула кирпичи, которые на ребро стояли. Там они придавлены так, как чушилка, конечно. Но вроде как не упали кирпичи, мне не пробило ничего. Вот сейчас мы эти кирпичи откуда-то взялся. Хлобыськ, хлобыськ, хлобыськ. Вот опять кирпичи. Еще один камин буду делать. Мне определенно нравится. Такой упырский, тресканный, боровический. То, что и надо. Я хотел бы ушный, мне нужен был. Но вот, и купил по очень нормальной цене. Это на стену, на внутреннюю. Кто не знает, будет стена. Пойдем тетю навестим. Ну все, тетю навестил. Все на месте, все на месте. Полезем мы дела делать. Кстати, я вчера же на бешоте, готовил досок. И сейчас мы их применим. Полезу, посмотрю, меня этот момент удивил. О! Блин, теплыня. Ребята, для сентября такая погода, это просто кайф. Представляете, блять, на грани кирпич висит. Хорошо, что не упал. Диска не хватило и завалились кирпичи на ребро. Это ж надо... Все нормально, Писал объявление уже по поводу работника. Может, кто смотрит, ребята, может, кому-то надо подработать. Звоните, пишите. Нужно что делать мне сейчас? Ну, всякие подсобные штуки там, то принести. Вот кирпич, например, перетаскать надо будет. И всякие такие мелочевки. То убрать, там принести. И вот, может быть, шпаклевать. Шпаклевать нужно цементом, просто цементом. Просто мазанину. Мне надо мазанина, мне лофт нужен. Мне не надо гладкости, никакой ровности. Именно топорная мазанина. Тут в этом плане безрукость приветствуется, понимаете? Не разорваться. Надо до дождей, холодов совсем успеть шпаклевать наружку. Вот, а мне крышей как бы заниматься. И сейчас я диагонали выставлю, спилю это все и сделаю. И софиты, фигиты я, наверное, в этом году не буду подшивать. Накрою торцевые планки, ну, такими железками, чтобы не портила их погода, и все. Ну вот, надергали мы. Это на длинные пойдет, а это на кусочки. Я думаю, хватит. Я еще там наберу. Ну ладно, доски хватило, ровно у меня упорно. Ветер, конечно, это. Ну хорошо запиливать будет. Эти опилки будут улетать. Все, моя задача на сегодня обрешетить полностью и проколоть.
Все, по доске с этой стороны все. Сейчас ту сторону наделаю, там 9 досочек. И с доской будет все. У меня сегодня план был заобрешетить. А потом пневмом молотком буду проколачивать. Знаете зачем? Да нефиг было пилить на крыше. Вот зачем. Strawberry on my lips and sugar fingertips. I can feel the beat running through the speakers. Blue skies, blue waves, every day's a good day. Take my love with the summer days. Oh, got me feeling dizzy from the summer haze. Это, блин, начался дождь, я не успел. Короче, я все доделал, решетку полностью. Да, начал колотить, но, короче, это херня, все. Обещали вечером, 6 час. Завтра вроде как не будет. Будем хватить всего, я могу под крышу уйти. А меня здесь не мочит. Я уже все убрал и накрыл везде. Капец ты. Круто. Такая просто площадь, вообще гигантская на фотке. На видео, конечно, это все. Она просто громадная. Дождь полил, вот я сейчас пришел. В некоторых местах протечки есть. Но я с ним делаю. Я и протыкал в некоторых местах. То одно упадет, то другое. Это плохо, конечно, наверное, делал. Барышня все бдительно охраняет. Первое мое такое детище. Первое. Такое гигантское. Ладно, теперь это покрыть надо. Все будет, варчик наш. Здесь я сделал капитально. Пока на это время тратить, решил не тратить. Не знаю, ничего не должно улететь. Единственная щелка может маленькая, но пока так супер топить я не планирую. Решено еще делать 2 окна. Их надо делать. Я понял, как я хочу их сделать. Они будут глухие. Одно где-то здесь. И тут они где-то будут. И там. Ладно, опять дождь усилился. Пойду отсюда.